работа разливается от одного края земли до другого. И горные киты почему-то прислушиваются к моему тихому слову. Я так и научился кричать властно и громко, и слова даже из самых больших волн доносятся ромко. Мои толщи дают жизнь миллионам рыб и дельфинам. Я так счастлив с ними, они делают меня красивыми. Они поют о том, что живут в самом большом мире океане, и мне становится так неловко от такого внимания. На закатах мои волны краснеют от смущения, и я прикрываю свои береговые веки и вспоминаю ощущение, как я был еще маленькой лужицей в школьном дворике, и девчонки рядом играли в крестики-нолики. А прыгая по мне, в бой бежали шумные мальчишки. Пока я углублялся и в молчании читал свои книжки, недолго слишком, но особо внимательно, я впитывал слова многих людей замечательно. И именно тогда я понял, что я счастлив в своем безмолвии, и мне никто не нужен. И тогда дети прозвали меня Тихой Лужей. Три года я становился тихим омутом и тихим озером, и в это время я сидел на тихой музыке и на тихой дозе. Потом всю эту гадость я, конечно, бросил, но только тишину не бросишь. Знаете, она и правда очень сильно косит. И так как я был молчаливым и умел слушать, многие люди приходили к моим берегам изливать свои души. Я их искренне сожалел и слушал их тяжелые оды, и их большие слезы падали в мои синие воды. Они наполняли меня, и я становился больше от всех этих чужих ран. И так на свет появился я. Тихий океан. В моих водах плещется солнце, в моих волнах горе смеется, в моих волнах сердце бьется, бьется. Когда мне было 10, я рисовал картины своими течениями, тысячи оттенков синего создавали впечатление, как будто внутри меня не вода, а ночное небо, полное звезд и света, в котором где-то, разрывая носом холст, выныривала касатка, размазывая и стирая мои краски без остатка. Я не думаю, что эти полотна стали бы шедеврами, многие до меня были более талантливыми и смелыми, ну а я был просто тихим, и поэтому, уподобляясь сотням поэтов, я записывал свои мысли. Писал в основном прозу, стихи для разных просветлян. Одна из них, кстати, называется «Тихий океан». Я никогда не мечтал становиться самым большой водою. Я просто всегда хотел прожить жизнью тою, которую не захочется менять на грязь в болотах, всегда оставаясь чистым и прозрачным в своих глубоких водах. И я так боялся становиться мутным, что уходил в фантазии, дабы не хлебать грязи из чужих стоков. И в своих потоках я был всегда один, ну и со мной было немного Бога. Походу, он был единственным разбавлением моего монолога. Он никогда не говорил чего-то конкретного, а только показывал. На то, как разбиваются мои волны о скалы, и это связывало с моими словами, рожденными в глубине моего сознания, и ведущих меня к этому моменту, к моему нынешнему состоянию. И когда люди называли меня самым большим океаном в мире, я очень удивился, ведь я такой тихий, и, наверное, есть океаны пошире. Но Бог тогда сказал мне одну фразу голосом одиноким. Знаешь, чтобы стать самым большим в мире океаном, не нужно быть громким. Сердце бьет.